подружился собачка с лягушкой. Раньше, когда она к нему начала приходить, он ее видел где-нибудь в траве. Он долго начинал гавкать и, ну, не знал, что делать, и не хотел с ней никак общаться. А теперь она к нему приходит, он рад общению, так как с собаками он не общается, у него теперь своя подруга. А дальше будет, как к нему еще раньше приходила лягушка, и он с ней общался. И ежик к нему приходит. Так что животные, в отличие от людей, дружат друг с другом, находят общий язык. Все-таки места хватает, они понимают. Тем более они разных видов. Это не собака, нету ревности. Лягушка и собака. Ну, иди с лягушкой побеседуй. Буба. Бубек. Вот она, вот она. Что ж ты это так это? Еще кто-то к тебе пришел? Давай я листик отодвину чуть этого подорожника. Она, видишь, тут сидит. Не хочет он ее трогать. Красивая. Глазки у нее какие, да? Мудрая. Собака и ёж. Жабка пришла в собачью миску купаться. Ночь. Сейчас ночь. И большая такая. Но жабы это приходят к удаче или к хорошим. Красивая жаба. Бубо, Бублик, Бублик. Бублик. Ко мне.
ко мне. Бублик. Бублик. Наверное, собирается уйти. Тяжело выбраться. Бублик. Бублик. Ко мне. Бублик. Бубло. Бубле. Идет собачка. Ну, что ты будешь делать? Как ты ее будешь доставать? Мокрый нос у тебя. Вот тут ты так булькал, Бубек. Ну, твоя подружка пришла. Жаба приходит, с собакой дружит. Ну, что ты скажешь, Бублик? Бубек. Не хочет он свою подружку трогать. Не достал он ее. Как же ж она долго без воздуха сидит. Ко мне. Иди сюда. Не хочешь? Ко мне. Ко мне. Не можешь достать. Не можешь, да. Булькает в носу. Вода булькает, да. Ну, на меня посмотри. Ну, теперь она скоро пойдет уже домой к себе. Красивая пятнистая. Сейчас пойдешь, да?